Колеги, доброго дня. Розпочинаємо робочий день у прес-центрі українського кризового медіа центру. Зараз будемо говорити про поставку та виробництво американської стрілецької зброї сучасного модернізованого М 16 на основі ліцензії уряду США. Я передаю слово пані Іванні Дем'янюк. Вона є директором Аерос Україна більш детально розкаже про, про те, що ми сьогодні будемо говорити, і представить наших спікерів. Івано, прошу до слова. Доброго дня. Перш за все, хочу подякувати. Присутнім, що прийшли на наш захід. Мене звати Деменюк Іванна, я є представником Айрос Корпорейшн в Україні та директором компанії АйРОС Україна. Також хочу вам представити учасників нашого прес-брифінгу: це Володимир Коробов, заступник генерального директора авіабудування та виробництва державного концерну «Укроборонпром». Ігор Пастернак, генеральний директор та президент компанії Айрос Корпорейшн та Сергій Микитюк, директор державного підприємства Укроборонсервіс. Сьогодні на нашому прес-брифінгу ми поговоримо про новий проект «Укроборонпром» з компанією Айрос. Це поставка та виробництво американської стрілецької зброї, сучасного модернізованого М16 на основі ліцензії уряду Сполучених Штатів. Також обговоримо подію, яка відбулася 31 грудня вже минулого року. Це офіційне відкриття президентом України та сенаторами Сполучених Штатів військової системи раннього виявлення, попередження та ідентифікації цілей АЕРОС. А на завершення декілька слів про майбутні проекти. Та підписанням меморандуму про співпрацю між двома компаніями Айрос та Укрборонсервіс. Е, зараз хочу запросити до слова Володимира Коробова. Дякую Івана. Дякую всі присутні. Якщо пан Пастернак розмовляє російською, то я на російську перейду. Так е, ну Прежде всего хочу всех поздравить с Новым годом и сказать всем спасибо, что в, этот, в эти праздничные дни, хотя у нас уже не рабочие, все здесь собрались, и повод для этого действительно есть. Это открытие этого года. То, что мы начинаем, продолжаем, вернее, работу с нашими партнерами, с нашими инвесторами и в рамках тех проектов, которые мы уже достаточно громко озвучили, и мы не просто их озвучили, мы их уже реализовываем. Это один из первых проектов, который уже реализован с нуля, фактически с чистого листа мы реализовали. Это проект Тайрас, тот, который президент открывал этот комплекс 31 числа. Это действительно такой прорыв, это действительный трансфер технологий в Украину, это доверие инвесторов, которые на сегодняшний день есть, это желание с стран НАТО работать, не просто стран в целом, а конкретных уже компаний, которые уже реализовывают эти проекты на территории Украины. И прежде всего это означает доверие этих предприятий, этих компаний украинскому рынку, украинскому, украинской промышленности. И мы являемся одним из тех мостиков, которые, через которые э, иностранный инвестор может заходить в Украину и реализовывать свои проекты. То есть э, то, что на сегодняшний день открыто. Э, в Мариуполе. Это будет иметь свое продолжение. Эта система раннего обнаружения, она будет развиваться и будет покрывать, то есть это не только мариупольский участок, но и другие участки границы. И это будет повышать нашу безопасность. Значит, кроме того, у нас есть уже достаточно второй проект, в котором мы уже глубоко находимся. Это есть производство винтовок М-16 на территории Украины. Значит, мы начинаем этот проект, и мы его будем реализовывать. Я надеюсь, что в очень короткий период мы уже его перейдем к практической реализации. На сегодняшний день мы подписываем все необходимые для этого документы. И есть воля всех сторон на реализацию этого проекта. Это самое главное. Значит, этот проект даст нам возможность перехода на стандарты НАТО, нашей нашей армии на стандарты НАТО, и не только армии, но и промышленности, потому что армия вооружается собственной промышленностью, это соответственно дает виток экономики, дает развитие наших нашим предприятиям это налоги в местный и центральный бюджет, это новые рабочие места, это наша технологичность и наша интеграция в глобальные в глобальные рынки, потому как на сегодняшний день стратегия концерна направлена именно на выход на глобальные рынки нашей нашей продукции и основой этого выхода является именно партнерство. Партнерство с иностранными инвесторами, с иностранными компаниями. И через партнерство мы планируем получать расширение наших возможностей. Вот основные тезисы, которые я хотел бы сказать и передать слово Падину Пастернаку. Промову пана Пастернака будет сопровождать презентация. А. а, работает. А, доброго дня и с Новым Роком. Ну, как Володя сказал, ну, давайте скажем так. Я извиняюсь заранее, да, если русский язык для меня стал не совсем родным. Если я вдруг собьюсь на английский, я буду расширять свой словарный запас. Он можно следующий слайд? А, как Володя уже сказал, то, что сейчас мы начали, где уже, давайте скажем так, это проект номер два, где в середине которого мы уже начали находимся. Но на одну секунду я бы хотел вернуться на пару лет назад, когда а, произошел Майдан, и после этого путиновская агрессия. А, я никогда не забуду, когда в Вашингтоне мы связались с посольством. И, кстати, здесь посол в то время, который был в США, Саша Моцик, присутствует. И когда мы с ним первый раз начали ходить и говорить о том, что ну, в Конгрессе что нам нужно строить это партнерство, партнерство между UkraiN, Defense и Америкой. Uh, и это продолжалось в... Uh, Сейчас продолжается э, кооперация с украинским посольством уже с новым послом Валерой Чалым. И все, что происходило за пару последних лет, то есть э, вот этот проект, который был 31 декабря, э, проект, который сейчас, те проекты, которые идут, они все начинались тогда. То есть в тот момент, когда Путин напал на Украину, напал на вас, ну, мы у себя воспринимали это как нападение не на просто страну, это нападение на принципы демократии, а на принципы современного мира. И как это не печально, да, в какой-то степени, но отвечать на агрессию всегда можно только одним – это быть более стронг. Это в то, что мы верим, и мы верим, когда Стронг, когда а, у вас находятся в руках самые современные методы, это останавливает агрессию. Это умирает меньше людей. М-16 проект задуман был... Ну, Изначально, когда временно назад, то есть, как Володя отметил, а, так как украинские вооруженные силы, пограничники, National Guard, а, в будущем переходят больше на стандарты НАТО, и мы все не только в Киеве, но и через Атлантику, совершенно уверены в том, что в один день Украина будет страной НАТО. И переход на новое оружие. Сегодня это модифицированная М-16, которая сейчас называется М-4. Это как бы, а, ну, которая вот здесь как раз представлена. Это то стрелковое оружие, которое стоит сегодня на вооружении всех элитных войск НАТО. И открывая совместное предприятие, когда мы будем его производить здесь, в Украине, естественно, это будет сагнификант шаг вперед. Иван Ильич, мы дальше, да? А буквально и дальше, да? а, буквально о том, что было 31 декабря, я думаю, что вы достаточно ярко это все освещали. но что я видел и в интернете, и по телевизору. А, то есть эта система, которая 31 декабря была представлена и введена президентом Украины, и сенаторами с Америки, кстати говоря, Идея этой системы зародилась в офисе сенатора Маккейна. А когда возник вопрос, как мы можем доказать, что это были действительно ну, Путинов, путиновские войска, и тогда сенатор Маккейн пару лет назад выдвинул эту идею, что если мы сможем поставить на украинской границе оборудование, которое позволяет четко показать высокотехническое оборудование, позволяющее определить, откуда пришли, кто пришел, и ну, all the way to номера на танке. И, то есть это изначально была идея. Потом она, естественно, перешла в то, что это кроме того, чтобы собрать какие-то доказательства, это еще уникальное средство защиты. А на этой фотографии это 31 декабря и здесь уже ваши пограничники сидят у пульта управления. А, next one, Иван. Вот там вот в темноте это вышка. И поехали дальше. Мы вернемся к вопросам. Я хочу сейчас дать вам побольше времени, когда у вас будут вопросы. А, то есть один проект, это уже как президент объявил, это первая из пяти систем, которые должны выйти на Азовском море, то есть стрелковое оружие, где мы сейчас находимся в первых, ну, в середине воплощения стрелкового оружия. Следующий проект, который мы рассматриваем сейчас, это на основании наших дирижаблей создание создания информационной а, системы, которая бы позволила, а, Иван Ифмоза, следующий слайд, а, которая бы позволила покрыть оккупированные территории а, и Восток, да, Крым и Восток, позволить передавать информацию людям. И, когда у меня спрашивают в Америке, да? а, что меня это привело, я всегда отвечаю, я продукт Voice of America, голос Америки. В 80-х я его слышал, это то, что меня привело каким-то там взглядом и там, более 20 лет назад эмигрировать. Поэтому для меня на личном моем примере я понимаю, насколько это важно людям дать информацию, насколько важно им позволить понимать, где вранье. А где кто-то что-то не так рассказал? Поэтому для меня этот проект как особо ну, носит к этому и персональный emotional attachment. Uh, next one и в коротке в конце ну, наверное слово «дживелин» было очень популярным и то есть по определенным причинам, вы лучше меня знаете, да? а, то есть мы не смогли передать э, дживелины или им подобные Украине, но что э, в прошлом году мы смогли получить разрешение американского правительства, нашего стейт Department на совместную работу с Украинским оборудованием, то есть приводить те системы, которые находятся сегодня в Украине, Приводить передавать какие-то технологии, которые позволяют их сделать ну, полностью соответствующим ну, современным стандартам. То есть, когда защищен а, а, оператор, который может находиться на 1000 а, фитов, на сотнях метров, когда система имеет стабилизацию, ну и почти доходит до уровня а, Fire and Forget. Ну это вот так коротко. Я не думаю, що це вийшло скорока, але я старався. Від себе я би хотіла ще додати, подякувати державному підприємству спецтехноекспорт, які, які супроводжували нас від самого початку нашого проєкту підвісних систем спостереження. Так, а зараз я попрошу Ігора Пастернака та Сергія Макітюка. подписать меморандум по российской работе До слова Сергей Макитюк, возможно, да слов. Да, пару слов скажу. Мы ведем ряд пилотных проектов в направлениях по разработке, модернизации и сборке, импортированию сюда стрелкового вооружения. Для нас это достаточно интересный, перспективный. Мы считаем проект, мы изучили проект по М-16. Мы четко понимаем, что такая автоматическая винтовка, она стоит на вооружении порядка больше 40 стран. Но интересно другое. Если туда они поставляются, то здесь мы их будем производить. Мы сейчас в стадии, самое начальное, я думаю, в ближайшее время уйдет. Там американская сторона максимально идет навстречу. То, что мы увидели, мы рассчитывали, что первую лицензию мы получим где-то, ну, Февраль-март Февраль, мы ее получили перед самым Новым годом, буквально за две-три недели. Потому я думаю, что этот проект перейдет в стадию постоянной работы ближайшее-ближайшее время. Спасибо. Передаю слово Игорю. Сейчас я буквально ну, перед тем, как мы перейдем к вопросам, тоже серьезно отметил, да. Это было, что мы получили эту лицензию буквально за три недели, это действительно меркало, это чудо. Такого не было и не может быть. И для меня это был особый знак того, что а, мое правительство действительно режет красные ленты, да, чтобы эта помощь, эта кооперация действительно развивалась как можно быстрее. Такого за мою жизнь я еще не видел. Що отримують за 3 тижні. Дякую, пане Ігорі, дякую, пане колеги. До журналістів. Я прошу, що у нас є 10 хвилин для відповіді на запитання. Перед тим, як ставити відповідно своє запитання, представляйтесь. Роман подкривський новості. Я вернусь к темі стрілкового оружия. для того, чтобы оно использовалось, нужны боеприпасы. Как планируется решить эту проблему? Или же поставками, или лучше наладить производство здесь, в Украине? Спасибо за вопрос. Я отвечу, потому как здесь больше компетенции всего, наверное, у меня. Значит, естественно, производство безусловно, потому что это стратегическая безопасность страны. На сегодняшний день мы, скажем так, используем боеприпасы, которые у нас на складах хранения. Естественно, они не вечные, и склады не бездонные. Поэтому нами разработана программа, нами отработаны все проекты и решения по по производству боеприпасов значит передано все это в кабинет министров за к сожалению за свои оборотные средства мы не можем укрбронпром у нас недостаточно собственных оборотных средств а мы не финансируемся на сегодняшний день из бюджета значит мы передали все ждем финанси открытия финансирования в этом году и будем производить то есть ничего там волшебного нет естественно очень короткий срок срок реализации проекта 18 месяцев до масштабного производства я добавлю с вашего разрешения, то есть техническая здесь маленькая ремарка. М16, вот это именно модернизированное подразумевает смену стволов. То есть здесь можно использовать и боеприпасы, которые ну, подходят к автомату Калашникова. Да, тоже добавлю, что производство, которое на сегодняшний день спроектировано, это производство как натовских калибров, так и постсоветских. Євген Садоны на Радио Свобода. Вы говорили, что будет не только виробництво а и на первом этапе поставки в этих, в этих, в этих Скажите, пожалуйста, это лишь про дослідні зразки, чи це это будут партии, которые могут попасть на фронт? Наверное, отвечу я. Это будут все-таки образцы, которые попадут на фронт, на подконтрольную эксплуатацию. Количество мы не будем сейчас как бы озвучивать, но это образцы, которые будут на подконтрольную эксплуатацию вот на фронте. Мальчик, сейчас два Олег Штек, телеканал Винтер. скажите, пожалуйста, снова возвращается к духовому оружию, в частности М-16, да? М-16 на вооружении у ряда государств стоит. Можно ли говорить о том, что в будущем, возможно, Украина станет экспортером? Давайте все возможно. И к этому надо стремиться. Ну, я как экспортер отвечу на этот вопрос, пока мы не рассматриваем. Пока мы рассматриваем э, наполнение нашего внутреннего рынка для потребностей наших силовых структур. Когда мы закончим действия, которые у нас на Востоке, тогда уже будем рассматривать, может, может быть. Но пока только для эксплуатации его на фронте. Мє питання є для пана поставника. По-перше, дуже гарно побачити, що вів таких е, успішних людей е, в світ поставив нам. Друге питання, в е, мене є два питання. По-перше, може, ви можете нам трошки розказати про комунікаційні системи, е, що ви нам показали, як вони працювали в других країнах. І друге питання є, чому ви думаєте, що Америка так швидко? подписала лицензию э, и что украинская сторона может сделать, чтобы продолжить такую э, очень важную поддержку от американской стороны? Ну, по поводу коммуникационных систем, да? То есть, ну, если мы смотрим на Крым, где сегодня нет украинского телевидения, где сегодня нету а какого-то радио и интернета, даже ну, русскоговорящего, который приносит совершенно новые идеи, то, естественно, этот дирижабль позволяет это решить. Да? То есть он находится достаточно удаленном расстоянии от Крыма или от э, линии соприкосновения на Востоке и позволяет обеспечить это покрытие интернетом, а покрытие телевизионное и, естественно, э, радио. Что украинская сторона может сделать? Ну, наверное, упрощать процессы. Упрощать внутренние бюрократические процессы. Они всегда будут, в бюрократии нужно всегда бороться. Она у нас, у вас ее немножко больше. Но это самое главное, что упрощать процесс, внутренний процесс утверждения, согласования. В очень многих вещах, на мой взгляд, можно потратить в 10 раз меньше времени с большим результатом. Я трохи люконян, мене уточнення. Чи правильно ми зрозуміли, що впродовж 18 місяців від підписання власне від сьогодні буде налагоджено виробництво і будуть випускатися експериментальні дослідні зразки, а вже після цього терміну буде масове виробництво? Ні, трохи, трохи. Там є два питання. Перше питання це виробництво зброї, а 18 місяців це питання, яке стосовувалось боєприпасів з початку фінансування до запуску це 18 місяців термін будівництва. Запуску Заводу по виробництву боєприпасів. Чи є ще запитання до наших спікерів? Якщо ні, можливо, останні фінальні ремарки. Дякую всім за увагу. Дякую за те, що прийшли з Новим роком. Дякую, дуже добре. Якщо у вас ще є більше індивідуальні запитання, прошу підходити до спікерів. Вам відправитися до наступного конференція прес-брифінгу сьогодні про речник Міністерства оборони з питання то полковник Олександр Мотузяни про ситуацію на сході України. Дякую дуже ще раз нашим спікерам. Дякую.